Продажа, приватизация предприятий. Там должна была состояться продажа, биржевая продажа 5% акции Одесского портового завода, но отменили. ее потом отменили. Да. Что это, в связи с чем отменили, то есть то ли цена не устроила, то ли что-то другое случилось и помешало продаже. Ну э, сложно мне сказать, я лично не участвовал. Я думаю, там два две причины. Первая причина окончательно не определились, кто купит эту акцию. Ну, имеется в виду наши олега. Возможно. Вторая причина: скорее всего, эти 5% которые хотели продать, надеялись, что их купят какие-то зарубежные инвесторы. Ну, имеется в виду портфельные. Как правило, 5% это покупка портфельных инвесторов. Насколько я так понял, общаясь и с людьми близкими к бирже, к фондовому рынку. А, зарубежные инвесторы не то, что не захотели покупать, они даже не захотели брать прайс-листы информации о продаже этих акций. И да, им даже было неинтересно читать, Прайс уже нет. Они про анализ не, да. не Инвестиционные а, а, а не связано ли это событие с э, уходом с нашего рынка вот этих вот нефтяных гигантов, которые договаривались с Украиной за шельф? А тут оказалось, что сме э, власть поменялась, и теперь все, кто претендует на вот эти припортовые заводы и прочее, они ждут, какая же будет власть в этом месте? С кем договариваться? Ну, скорее, скорее всего, это тоже сказывается. Ну, портфель инвестор чаще всего как бы... Э, ну, его логика следующая. Он не управляет предприятием. Он кладет деньги из расчета, что на каком-то этапе потом он просто перепродаст эти акции. Но в любом случае его цель какая? Купить дешево, продать дорого. Он не видит перспективы продать дорого даже через несколько лет. По этой причине он просто не покупает. Он хочет посмотреть, чем это закончится, а потом подумай.